Что такое дорога для шофера? Это его жизнь, с которой он никогда не свернет. Что такое машина для шофера? Это та единственная, которая всегда будет с ним рядом, которая никогда его не предаст, которая никогда его никуда не выгонит, с которой он будет разговаривать, и она будет его понимать. Ведь у нее есть душа, и это знает каждый, кто ходил по дорогам.